Он проигнорировал нашу информацию, проигнорировал наши предложения. И оказывается, в августе месяце сделал для себя открытие, что цены в Украине поменялись. Вот в августе месяце он сделал это открытие. Мы считаем, что это все, в общем-то, наигранный театр, и мы понимаем, что у этого человека была совсем другая цель, а цель была простая. В марте месяце, если бы они купили по низким ценам, то с этих цен ничего взять. Коррупционная составляющая нулевая. Коррупционная составляющая тогда интересна, когда высокая цена. И теперь они вытребовали у кабинета министров, чтобы он им разрешил торговаться по высокой цене. И тогда у них начало все получаться. Но в случае, если они проторгуются по высоким ценам, больше 60% людей запланированы, останутся без лечения. Больше 60%. А в хронических заболеваниях это летальные исходы. Мы считаем, что этот человек должен быть наказан, чтобы он понес полную ответственность за то, что он сделал. И на это место должен прийти квалифицированный человек, который понимает, что такое государственный И который за короткий промежуток времени сможет выровнять эту ситуацию как кризис-менеджер. Другого варианта спасти программу лечения не существует на данный момент. К сожалению, не существует. И пострадают в конечном счете больные люди, у которых нет просто заболевания. А этих людей реально миллионы. Их миллион. Конечно, они не смогут их себе купить в аптеке. Большинство из этих медикаментов в аптеках не продаются. Их вообще нету в рознице. А те, которые есть, они просто по космическим ценам там существуют. А людям, ну, они даже если продадут все, не смогут себе позволить купить эти медикаменты. Это впервые в Украине, чтобы в августе месяце не пришли государственные Такого никогда не было. Ни при каком министре, ни при каком президенте такого не было. Это просто нонсенс. К сожалению, на это место поставили человека, который никогда в своей жизни не проводил государственную королевство. Те политические силы, которые его туда ставили, это у нас к ним вопрос. Где они нашли в его CV, в его истории работ, что он способен проводить пороги. К сожалению, там нет такого пункта. И они несут тоже за это ответственность, что в конечном счете страдают Требования требования остав, такое, так, Дальше должен быть человек, который точно понимает, что такое закуп. Провести переговорные торги, либо закупить напрямую производителя, либо получить право от кабинета министров проводить торги по переговорной процедуре для того, чтобы напрямую покупать у того, кто производит заключить контракты и поставить препараты в Украину. Да и все. Существует масса вариантов только для людей, которые занимают хоть какую-то активную позицию. Они просто сидят в своем кабинете, как кузнечики закрыты, не выходят оттуда и ничего не делают для того, чтобы пациенты получили препараты. Вы представляете, да. что такое миллионы людей, выйдут за границу, чтобы там заража, получить медикаменты. Это... Но это просто иммиграция целой страны. Как и такое и могло в произойти в современном мире, все технологии позволяют, чтобы этого не, не происходило. Но такого никогда не произойдет. Разные пациентские организации, также центры, которые действуют на которые тоже мониторят эту ситуацию. И э, их вывод заключается в том, что подобные действия были сделаны э, сугубо с целью коррупции. Представьтесь, пожалуйста. Дмитрий Шеребей, глава пациента. Глава паци... Это организация, да,